Коленька, дорогой, я поздравляю тебя с юбилеем от всей моей души. Какое же это счастье знать тебя по-настоящему, как знаю тебя я, как мне Господь позволил такое блаженство быть с тобой знакомой, работать с тобой. Я знаю тебя как удивительно красивого, потрясающего, настоящего человека, настоящего патриота, а не вот это бла-бла-бла, все непонятно о чем. Человек, который гражданин, с большой буквы, человек, который любит Россию искренне и так много делает, твой фестиваль один чего стоит. Ты такой умница, ты такой великий артист, ты режиссер, ты изумительный семьянин, ты отличный отец. Как ты воспитывал Ванечку, я все это помню. Родной мой, я так рада, что мы вместе снимались в этом уникальном фильме, который смог пробудить большое количество людей, посвятить их еще больше, обласкать их добротой, благодарностью, какой-то истинной, настоящестью. Я так тебя люблю. Спасибо тебе за то, что ты есть. Наша страна без тебя была бы чуть-чуть меньше. Я люблю тебя. Я поздравляю тебя с праздником. Твоя подруга Наташа.